В эфире канала Бтб выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Ключевая версия взрыва на газопроводе Уренгой Помары Ужгород террористический акт. Об этом заявил министр внутренних дел Арсановаков. Пожар был оперативно ликвидирован. Пострадавших нет, заявили в главном управлении МВД Полтавской области. Как сообщили телеканалу БТБ в Укртрансгазе, поврежденный участок трубы перекрыт на компрессорных станциях с двух сторон. Поток газа переведен на параллельную нить газопровода, поэтому происшествие не повлияло на транзит газа в страны Европы. В компании подчеркнули, что оперативная локализация повреждения в очередной раз подтвердила надежность украинской ГТС. Украина призывает ЕС и США применить к России более жесткие санкции. Об этом сообщил директор Департамента информационной политики Министерства иностранных дел Евгений Перебенис. По его словам, совершенно очевидно, что Москва не собирается содействовать деэскалации конфликта в Украине. Поэтому против Российской Федерации нужно немедленно вести жесткие меры в виде третьего этапа санкций, убеждены дипломаты. Від уже немає чого. Она... ожидать от российской стороны уже нечего она совершенно четко дала понять что не собирается прекращать заниматься такими вещами на сторону точки единственное что могло бы повлиять на российскую сторону с нашей точки зрения это более жесткие санкции которые были анонсированы в третьем пакете которые будут касаться секторальных аспектов уже санкции будут стосуватися секторальных аспектів. Вблизи украинской границы активизировались перемещения военной техники и подразделений вооруженных сил России. Как сообщают в Госпогранслужбе, вчера и сегодня обстановка на востоке страны остается напряженной. Продолжают свою деятельность вооруженные бандформирования. В частности, накануне возле поселка Бирюкова Луганской области пограничники вступили в бой с террористами, следовавшими к Свердловску. И в результате вооруженного противостояния боевики отступили. Украинские силовики провели Провели зачистку района. Служба безопасности Украины совместно с украинскими военными задержала гражданина России. Уроженец Рязанской области вместе со своим сообщником, будучи пьяными, обстреляли украинских военных на блокпосту вблизи Славянска. Один из нападающих убит. При задержании было изъято автоматическое оружие, пистолет и патроны. По словам боевика, его завербовал представитель ДНР в начале мая в Славянске. За убийство украинских солдат ему обещали тысячу долларов в США. Приехал в Украину приблизительно полтора месяца назад, где мне завербовал Ловченко. который предлагал мне деньги в размере тысячи долларов выплачивать в две недели. Он сказал, что придется убивать украинских солдат. Потом меня задержали, и в данный момент я нахожусь здесь. Права украинцев за границей будут защищены. Кабинету министров поручено создать центральный орган исполнительной власти по вопросам сотрудничества с украинцами за границей. А Министерство иностранных дел привлечь к этому процессу международные организации ОБСЕ, Совет Европы, Совет ООН по правам человека и ряд других. Такое постановление приняли сегодня народные депутаты. Верховная Рада Украины обратится к международному сообществу с с просьбой промониторить ситуацию с обеспечением прав украинцев, проживающих в России. Подробнее о сегодняшней работе депутатов расскажет наш корреспондент Анна Каменева, которая находится в Верховной Раде. Аня, какая информация появилась у тебя к этому времени? Здравствуйте, Светлана. Начну с того, что последний час депутаты работают как никогда, принимают важные решения один за одним. Начну с очень важного решения по поводу демаркации и защиты государственной границы с Россией. Депутаты проголосовали за законопроект, за закон, который предусматривает и, требует, и обязывает Кабинет министров немедленно приступить в одностороннем порядке к демаркации границы между Украиной и Россией, при этом уменьшить количество пунктов пропусков с территории Российской Федерации. Кроме того, такие же меры надо сделать и на западе Украины, на границе между Украиной и Приднестровьем, потому что там тоже могут быть провокации, по словам депутатов. Также в документе речь идет о необходимости расширить штат пограничников для усиления контроля за границей между Украиной и Россией. На все про все у Кабинета министров. Будет месяц времени, за это время они должны сделать э, максимально шагов для того, чтобы усилить э, защиту э, границы Украины. Э, кто не голосовал за это постановление, тех, э, Александр Турчинов, спикер парламента. Э, Дал, дал поручение тех записать и напечатать фамилии этих людей в голосе Украины в газете, чтобы люди знали, кто не хочет защищать нашу родину. В общем, за этот документ отдали свои голоса 261 депутат. И еще одно решение, которое касается событий на востоке Украины. Депутаты создали временную следственную комиссию. Для того, чтобы она изучила события и э, причины аварии э, ИЛ-76, военно-транспортного самолета, который был подбит сепаратистами в аэропорту Луганска, там, я напомню, погибло 49 человек. Но ну, еще одно решение, которое сегодня ожидали в парламенте, это постановление об обращении депутатов к президенту. Это решение будет парламентарий обговаривать с самим президентом. Такой парадокс возник. Сначала депутаты с утра обговорили этот документ. В нем идет, идет речь о необходимости рассмотреть вопрос о введении военного положения в Донецкой и Луганской областях, о создании координационного центра для переселенцев с этих регионов, также о приостановке сотрудничества Российской Федерации военной отрасли. Документ обговорили и решили согласовать позиции до вечера, но на вечернем заседании так и не появился. Документ, как позже выяснилось, завтра руководители фракции соберутся вместе с президентом для того, чтобы согласовать и с ним все позиции этого документа, а потом в четверг уже вынесут его на голосование. Но кроме этих вопросов, депутаты рассматривали и другие, в частности, побеспокоились о людях, которые уже выехали из временно оккупированной территории из Крыма. В частности, им в течение дня по их просьбе будут выдавать справки о временном месте проживания, так как надо защитить их права и свободы. Кроме того, депутаты этим же документом разрешили продолжить учебу студентам и школьникам. В частности, для студентов это будет продолжение учебы за счет бюджета и предоставление места в общежитии. Также парламентарии сделали первый шаг децентрализации власти. В частности, они э, приняли закон о сотрудничестве территориальных общин, их полномочия расширили. В частности, общины теперь могут объединяться для общего дела, там, например, для э, создания, для решения каких-то общих вопросов на своей территории или для реализации какого-либо проекта. Кроме того, депутаты за этот час успели еще ликвидировать государственный земельный банк за это решение, что примечательно голосовали и регионалы, которые в свое время отдавали свои голоса за то, чтобы создать такую госструктуру. Ну а на эту минуту заседание Верховной Рады уже завершилось. Депутаты соберутся уже завтра в 10 часов. Студия. Аня, спасибо большое за важную информацию. Напомню, на прямом включении из Верховной Рады была наш корреспондент Анна Каменева. За последние пять лет Украина заплатила России за газ 50 миллиардов долларов. Об этом заявил премьер-министр Арсений Яценюк во время выступления в Верховной Раде на утреннем заседании. При этом Украина в последнее время переплачивает за поставки ресурсов, уверен премьер. Наша страна является третьим крупнейшим рынком «Газпрома». Больше закупают только Германия и Турция. Правительство Украины в среду одобрит законопроект о совместной с ЕС эксплуатации и модернизации украинской ГТС. И Арсений Яценюк просит депутатов поддержать эту инициативу. Газовое соглашение является частью российского плана по осуществлению агрессии к украинскому государству. Эта часть плана предусматривает целый ряд мер по уничтожению украинской независимости и государственности. Это началось с аннексии Крыма дестабилизации ситуации в Донецке и Луганске, сфинансирование террористов на территории Восточной Украины, засылки бандитов со стороны России на территорию Донбасса, передачи оружия, техники, в осуществлении газового давления на украинских потребителей, в экономической блокаде Украины из-за блокирования двусторонних торгово-экономических отношений и через финансовое давление. Вот план России. Решение «Газпрома» сократить поставки газа в Украину из-за ценового спора подрывает репутацию России как надежного поставщика энергоресурсов. Об этом заявил министр иностранных дел в Великобритании в британском парламенте. В качестве решения проблемы дипломат предлагает странам Евросоюза задуматься об альтернативных источниках поставок энергоресурсов. Мы сожалеем о таком поступке «Газпрома». Я думаю, такие решения подрывают доверие к России как поставщику энергоресурсов и в другие страны Европы. Это еще один аргумент в пользу диверсификации энергоснабжения Европы в ближайшие годы, в том, чтобы обеспечить большую энергетическую безопасность не только Украины, но и многих народов Европейского союза. 27 июня Украина и Евросоюз подпишут экономическую часть соглашения об ассоциации зоне свободной торговли. Об этом во время встречи в торгово-промышленной палате заявил глава представительства ЕС в Украине Ян Тамбинский. По его словам, в это же время соглашения будут подписывать Молдавия и Грузия. Это откроет возможности для обмена предложениями и изучения опыта сотрудничества со странами Европы. Ведь подписание ассоциации – это только возможность, и сейчас Украине нужно наработать инструменты чтобы правильно этой возможностью воспользоваться. Речь идет не только о подписании, это идет имплементация. Нам нужно, чтобы это был действительный процесс. И чем быстрее мы будем имплементировать, тем лучше. Чтобы точно быть уверенными, каким путем мы идем и какие перспективы на будущие годы. Как для украинского хозяйства, украинского общества, так и для европейского бизнеса. Продажа железнодорожных билетов через интернет в этом году увеличилась на 22%. Об этом заявил начальник главного пассажирского управления Укрзалезницы Игорь Бреус. С начала года в режиме онлайн купили и забронировали почти 2 миллиона билетов. В частности, украинцы оформили более миллиона электронных билетов, с которыми можно сразу сесть в вагон, не обращаясь в железнодорожную кассу. Реализацию через интернет Укрзалезницы начала еще в 2008 году. На сегодняшний день есть возможность полностью оформить и даже вернуть обратно билет в режиме онлайн. В 82 поездах формирования украинских железных дорог есть возможность проезда по электронному проездному документу. То есть эти поезда э, укомплектованы МТКД, приборами для считывания информации и электронного погашения документов через несколько минут. Смотрите программу «Национальный интерес». Председатель службы внешней разведки Украины с 2005 по 2010 годы, генерал армии Украины Николай Маламуж расскажет о текущем проведении антитеррористической операции. Ну а мы же с вами увидимся в 19 часов по киевскому времени. До встречи на БТБ.